И сегодня нас ждет обзор испанского камина в стиле хай-тек от производителя Racal. Модель будет Racal LL25B. Поговорим немного о бренде. Фабрика Racal находится в 50 километрах от города Барселоны, в городе Вик. Основан в 1982 году. Racal тесно сотрудничает с дизайнерами для создания продуктов, которые объединяют лучшие качества, чтобы вы могли по достоинству оценить их в своем доме. Отметим очень важный момент. Все детали производитель изготавливает сам. В этом мы убедились на собственном опыте, побывав в 2017 году в гостях у производителя. Вот некоторые кадры оттуда. А теперь давайте приступать к монтажу, а после поговорим о самом камине.